И всем привет, ребят, с вами Котиков. Мы сегодня тестим новый этот. Вот. У него вышел одну неделю назад новый, этот. Так, я подпишусь, конечно, и лайк поставлю. Я его еще не слушала, вот. Так что давайте послушаем. Я, наверное, так думаю, что сейчас будет про вы, наверное, Ашка. Типа этого все. Короче, этот трек просто полный пип. Не буду говорить, как он офигенный просто. Короче, я вам так скажу, что это реально не надо. Пятерка топ. Сразу говорю, пятерка топ. Я думаю, что этот клип достоин лайка и подписку на канал Пятерки. Надеюсь, меня слышно. Надеюсь, пятерки будет где-нибудь. Так.
девка просто такой топ. Очень большой. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Курить кашель.